Знаете такую фишку у Роллс-Ройсов, от которой у вас челюсть отвиснет? У большинства машин эмблемы на колесах крутятся вместе с ними, но только не у Роллс-Ройса. Их логотип всегда стоит ровно, как бы быстро вы ни ехали. Внутри каждого колпака на колесе спрятан маленький механизм со свинцовым грузиком, типа гироскопа, который и держит значок в горизонтальном положении. Мелочь, казалось бы, а показывает, насколько Роллс-Ройс стремится к совершенству. Прямо как в Большом театре, все должно быть идеально. Круто, да? Ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на канал, чтобы узнать еще больше автомобильных секретов.